Можно по-разному относиться к этому трансформеру, но вот если у вас есть 5 минут времени на себя, да, и желание, то вы также будете поклонником этого изделия. У нас многие, кто брал, все повторяют, потому что каждый раз вы можете под себя, под свои какие-то потребности, с легкими такими движениями, ненавязчивыми, делать себе именно такие оригинальные изделия. То есть вот, я просто за 2 секунды сделала себе очень красивый головной убор. Опять же, раскрутила, немножко здесь поигралась, лепесток в одну сторону, здесь в другую. И уже это будет совершенно другое исполнение. И если вы любите более спокойные какие-то варианты, либо надо, чтобы это был именно такой вариант банданы, то весь этот объем можно зафиксировать назад и сделать какую-то розочку. То есть можно любить этот головной убор, а можно относиться к нему скептически.